Целью конкурса тель шебере Шебере-2014» является повышение престижа государственного языка, воспитание языковой культуры среди молодежи, пропаганда многоязычия. Областной тур собрал конкурсантов из районов Макжана Жумабаева, Валихановского, Казалжарского, Иртауского, Мамлюцкого, Жамбылского и Сийского. Проходит он в рамках реализации государственной программы развития и функционирования языков в Республике Казахстан на 2011-2020 годы. Возраст конкурсантов от 18 до 25 лет. Конкурс состоит из четырех туров – познание нации, культура востоковедение, страноведение, искусствоведение. Участники должны отвечать на вопросы на казахском и русском языках, также выполнять задания на английском языке. В творческом состязании приняли участие победители районных и городского туров. У Алихан Жаукенов курсант военного института. На конкурсе защищает честь города. Рассчитан на свои силы взять призовые места, так как не зря на службу и нашу военную деятельность я готовился, находил свободное время и полон сил и готов к конкурсу. Конкурсанты отвечали на вопросы жюри, а также демонстрировали свои навыки и умения держаться на сцене. Призеров областного конкурса наградили дипломами и ценными подарками, а победитель получит право представлять область на республиканском конкурсе. Анна Куликова, Аманжол Нуртазин, Дулат Мусафиров, Акпарат.